От обычного сифона для чистки аквариума он отличается тем, что обычным сифоном вода сливается, ну при подмене воды чистится, вода сливается в ведро и не всегда успеваешь хорошо почистить все дно обычным сифоном. В отличие от обычного, этот сифон гоняет воду по кругу и отфильтровывает грязь со дна. То есть можно им чистить сколько угодно, хоть целый день. Это конечно, китайская такая штука. Я вначале приобрел, приехал домой, даже немного расстроился, разобрал. Ну, достал его с коробочки, начал собирать. Как всегда, там отпадет что-то, там отпадет. Я его весь проклеил сразу же суперклеем. И после этого он безотказно служит мне уже, наверное, лет 5. Вещь очень удобная. Тут получается, работает он вот так. Подключаю я его от обычного вот такого вот советского компрессора включаем трубочку подачи воздуха к нему вот сюда вот подключается трубочка получается воздух поступает по тоненькой трубочке сюда вниз и внутри трубки поднимаются вверх пузырьки воздуха и они как бы проталкивают воду и получается такой как бы воздушный насос тут сверху одевается такой тропичный мешочек Он отфильтровывает крупные частицы мусора со дна и они остаются в мешке. Вещь мне очень нравится, главное его сразу перед использованием проклеить, проклеить хорошо, чтобы он не разваливался. Вот эта штуковина, очень удобно регулируется у нее длина. Под глубину вашего аквариума подбирайте, регулируйте длину. Сейчас я покажу, как он работает. Вот так вот опускаем его в грунт. Немножко проворачиваем, углубляем в грунт. И как видите, я думаю, видно. Я постарался приблизить, как смог. Даже видно, как мелкие частицы поднимаются грязи с дна через трубку. Сейчас он вот это все затянет. То есть вещь очень удобная. Берете стульчик, садитесь перед аквариумом и потихонечку полностью вычищаете. Отличная вещь. Я вначале расстроился, когда он начал разваливаться, но подклеил. И после этого я очень доволен этим приобретением. И им очень удобно вычищать в любых труднодоступных местах. Вещь очень классная. В принципе, я думаю, вы принцип работы поняли. Его можно, если захотеть, по идее, сделать самому. Есть у меня также дополнительный прибор, я сам его придумал. Вот эта помпа от насоса. Вот она я ее сейчас двигаю. На нее я тоже сшил мешочек из ткани фильтрующей мелкой. То есть получается тушу что мут не поднимает этот прибор. Насос этот через себя прокачивает дополнительный, помимо фильтра аквариумного. И все остается тоже у него в мешочке. Тоже очень удобная штука. Сам выдавал долго в голове крутилось, вот придумал такой вот дополнительный фильтр. Тоже отлично вычищает. Вода становится прозрачной после чистки очень быстро. Конечно, на камеру плохо видно, но вот я снял фильтрующий мешочек, чтобы вы увидели, как бежит вода. То есть вот он перекачивает через себя воду. Сейчас я одену мешочек. Покажу еще с мешочком. Вот такой вот беленький мешочек фильтрующий. Со временем растягивается вот эта резинка, он начинает спадать. Но это не проблема, сверху можно его прижать колечком резиночки, такой как деньги связывают. Вещь очень удобная. То есть получается такой себе мини снарядик Я думаю, такая вещь пригодится любому любителю аквариумов. Спасибо за внимание. Надеюсь, мое видео вам понравилось.